сейчас так волна ударила, что брызги до меня прям долетели. Все камни намочила. Вот сейчас идет, смотрите. И вау! Класс! И такая, блин, как испари, как пар вода. Брызги мелкие. Великолепная просто. Завтра уже будет пасмурно. Тимка что-то плохо поймал, что ли, на пляже. Море какое. Ой, какие волны. Для всех, кто любит море так, как я, смотрите, как оно прекрасно. Я так хочу жить у моря, пока у меня нет возможности. Но я мечтаю жить у моря, чтобы каждый день им любоваться. И каждый день ходить на закат, на свидание с морем. На закате провожать солнце. Это моя мечта. Мы живем близко, в Краснодаре, но на море бываем редко. Ну, чаще, чем многие, но это редко. Я не могу налюбоваться на него. Но мне столько эмоций положительных дарит. Сердце прям замирает от волн, от мощи от этой. Вон самолет летит. От силы. Энергии, какая огромная энергетика в воде, какая сильная. Она просто вот забирает все плохое, дает хорошее, наполняет тебя и, блин, не знаю. Я думаю, что море меняет психологию человека, меняет его мировоззрение. Успокаивает, дарит счастье. О, какие брызги были сейчас. А где собака-то моя? Вот она. Так, ну пойдем. Ты, наверное, чокопай сильно хочешь. Я купила пачку чокопай, девчонкам оставила. И себе две штучки взяла. Пойдем, пройдемся. А вон, кстати, по-моему, еще дельфин лежит большой. А может быть и нет. Если честно, прям боюсь увидеть их. Да, по-моему. Или нет, это дерево впереди. Там даже вот на морского котика было похож. Но это не морской котик, это дельфин. Потому что у него плавник сзади. Да, это дерево. Я все, я теперь боюсь прям. Смотрю везде. Весной вот почему-то это случается, после зимы. Видимо, маленьких дельфинят понятно, почему весной выбрасывает. А большие погибают, почему? Я не знаю.